Вітаю шановні глядачі. Сьогодні у програмі «Контраргумент по скрипту. Ми спробуємо трохи продовжити можливо дійти якихось висновків, знайти якісь рецепти чи принаймні простежити певні схеми, які існують у Миколаєві щодо проблеми сміття. Я свідомо кажу про те, що це справді велика проблема, адже ми кажемо не тільки про сміття як таке, там, скажімо, про незаконні сміттєзвалища, а чи не, не вивіз сміття, а взагалі про те, чому. Миколаїв просто буквальному сенсі слова тоне у смітті, потопає у смітті, і як виявляється, тут є сьогодні дуже компетентні співрозмовники, які зможуть про це розповісти. Існують певні схеми, завдяки яким з одного боку у цьому бізнесі це справді великий бізнес. Крутяться великі гроші, а з іншого, ми не отримуємо того, що мали б отримувати за ті гроші, які ми платимо у бюджет. Які зникають, як з'ясовується, досить часто, невідомо куди. Отже, я хочу представити наших сьогоднішніх гостей: це Олександр Юлевич, директор підприємства корумб 2, Олександр Дорошенко, екс-керівник підприємства Миколаївкомунтранс, Олександр Курченко, депутат Миколаївської міської ради, і Сергій Савченко, громадський активіст групи Миколаївській Матвіївський ліс. Отже, панове, давайте почнемо з того, про що ми тільки що розповідали одне одному до того, як почалася програма. Яка, на ваш погляд, найбільша вада тієї схеми, яка зараз існує у вивозі, ну, у накопиченні, вивозі, обробці сміття? І що треба робити, щоб справді ті гроші, які збираються з миколаївців, йшли на справу, а не учились кишені? Будь ласка, хто почне? Ну, я би хотів даже не начать, а продовжити э, розговор, который у нас вчера був в суді, когда я задавал вопрос по поводу того, работают или не работают весы на полигоне твердых бытовых отходов. Е, Евгения Владимировна, тогда. сразу же перевела разговор к предприяти... коммунальному ну, Для предприятию... тех, кто нас не, не бачил вчера, а может забыл, Евгения Владимировна Попадин, заступник директора предприятия Маколаевка Коммунтранс. Да. И она сразу перевела разговор к коммунальному предприятию Обрий. Как оказалось, вчера бывший руководитель этого предприятия пытался дозвониться к нам в суде, а сегодня утром он пришел ко мне в депутатскую приемную и, в общем-то, дал пояснение. Я... Мне очень интересны такие цифры, мне бы хотелось их зачитать с 1 августа 2012 года этот товарищ работал до, 10, до 1 октября 2014 года, то есть два года, два месяца. Принимал он предприятие в состоянии таком, количество работающих на предприятии 12 человек, задолженность по зарплате 3 месяца, зарплатный фонд 48 тысяч гривен и долги перед контрагентами, кредиторская задолженность 110 тысяч гривен. И предприятие на то время не справлялось с вывозкой мусора Корабельного района. В 2014 году, когда он оставил это предприятие, количество работающих, ну, нужно сказать, что вывоз мусора налажен был, норма, ну, нормализован. Количество работающих на предприятии 33 человека. Зарплата месяц в месяц, аванс 10 зарплата 25 числа каждого месяца, зарплатный фонд 148 тысяч. И уже долги контрагентов перед этим коммунальным предприятием 670 тысяч гривен. То есть предприятие стало рентабельным и э, работающим. В настоящее время уже полгода как он не работает. Э, по, моим, э, по моей информации в штате 42 человека этого предприятия, еще 15-20 человек привлеченных и арендованные автомобили. Ну а по поводу финансового положения предприятия я только сегодня написал депутатский, депутатское звернение получу информацию, думаю, в дальнейшем мы... Узнаем. Ну давайте так, мы, в принципе, будем считать, что человек как бы при, при вашей помощи получил право ответа, то есть вот о нем было упомянуто, мы сказали другую позицию. Однако все-таки я хотел бы вернуться а, вот, к разговору а, об да. этих а самых а схемах. А И это насколько я понял, Оприет ⁇ это, это, это одно из звеньев в этой цепи. Нет, это не одно из звеньев, это как раз то предприятие, на котором э, полигон немножко споткнулся, да, как говорится, нашла коса на камень. Полигон, опять-таки, для тех, кто нас не видел, это то место, куда сводятся бытовые отходы. То есть, ну, свалка, проще говоря. Да, свалка. Там существует, ну, вообще у нас нормы вывоза мусора, и мусор считается в кубометрах. Ну, кубометры, как показывает практика, это достаточно условная единица измерения, потому что есть специальные автомобили, которые уплотняют, прессуют мусор. Коэффициент уплотнения может быть и 2, и 4, и 8, и и больше даже. Поэтому количество кубометров, которые привез э, мусоровоз да, на свалку, буду говорить проще, это ну, цифра может быть вполне такая взята даже с потолка. И выяснить, сколько же реально перевезли мусора, на, на какую сумму оказали услуги, правильно ли собирают с населения или из бизнеса, или с э, других там, э, скажем так, пользователей, собирают э, денег не всегда представляется возможным. Поэтому я считаю, что для лучшего контроля следует все-таки этот мусор еще и взвешивать и продумать, возможно, какие-то тарифы, основанные на весь. Во всяком случае, можно делать периодические проверки, как вот есть такой протокол, когда проверяли один из автомобилей, которому написали, что он привез 30 кубов, а когда начали этот мусор перегружать, скажем так, в автомобиль, ну, специализированный, то там получается, что он привез 80 кубов, но спрессованного мусора. И, кстати, этот Барбалюк Игорь, не помню, как Владимирович. получится, Владимирович, да? Это руководитель он, ЧП да? Бывший руководитель ЧП он пригласил всех гостей, кто был вчера в суде, соответственно, сегодня. Ваш коллектив телевизионный обещал предоставить транспорт на вот такую вот Проверку, скажем, такой контрольный замер этого груза, mm -hmm. он говорит, я все показываю открыто, мне скрывать нечего. Вы все можете убедиться. Хорошо, опять-таки, мы продолжаем говорить о ЧПО. Я могу сказать, что в наших планах есть подготовка журналистского расследования, вот, собственно говоря, по проблемам мусора в Николаеве. Это действительно достаточно объемная, как я понимаю, вполне криминогенная тема, ее криминогенность. сейчас мы еще поговорим с Сергеем. Однако я все-таки хочу понять, вот э, перед тем, как мы начали эту программу, вы мне оба очень много рассказывали о тех вот теневых схемах, которые как бы в этом есть. У нас уже прошло 9 минут программы, а мы пока до сих пор к ним не приблизились. Я все-таки хочу, чтобы мы поняли, э, не чем хорош отдельный руководитель отдельного ЧП, а в чем, собственно говоря, корень зла вообще всей ситуации с мусором в Николаеве? Ну, я думаю, не имеет значения фамилия этого руководителя ЧП, если нормально налажен учет, ну, если он умеет э, организовать работу. Естественно, потому что бывают бесхозяйственные попросту люди. Если нормально налажен учет, кубометров, в килограммах, в тоннах, но нормально налажен учет. Я думаю, там просто пропадают возможности для каких-то существования схем. А если это все как-то так непонятно, непрозрачно, то тогда и... Как значит, давайте водитель... опять-таки адреса, пароли, явки. Ну правда, мало времени, а мы пока говорим адреса, о том, как было пароли, бы хорошо, явки. чтобы все было хорошо. Я, я, я сказал, только сегодня направил депутатский запрос, и мне после отв... того, как я получу ответ на запрос, мне многое станет понятно, о чем я с удовольствием поделюсь и с вами, и со зрителями. Mm -hmm. Хорошо, то есть я так понял, что сегодня ваша функция озвучить то, что сегодня утром вы написали депутатский запрос. Спасибо, мы услышали. Александр Николаевич, пожалуйста, ваше видение. Я вчера внимательно посмотрел вашу прекрасную передачу. И у меня, честно говоря, как жителя города в первую очередь и как бывшего, к сожалению, руководителя коммунальной службы, так сказать, вверх в шок два вопроса. Первый вопрос это о том, что идет жесткая дискриминация по нашему городу. Только в центральном районе по частному сектору производится вывод при ручной загрузке два раза в неделю во всех остальных районах в Корабельном в Ленинском в Заводском районе производится вывоз в частном секторе один раз в неделю то есть это как по какому принципу происходит вывоз у нас в был кто это решил администрация это принимает решение депутаты принимают решение то есть кто-то должен быть белым, кто-то быть черным. Чем жители Матвеевки отличаются от жителей Балабановки или Варваровки? Я вот не могу в этом плане разобраться. Я как руководитель этой службы абонентской, которая, так сказать, много раз в различных там ситуациях находилась, скажу так, что это является полнейшей дискриминацией наших жителей в первую очередь. И меня это как жителя очень сильно возмущает. Второй вопрос, который поднимался, это о том, что в отношении руководителя Обрия, повторюсь, как сказал Александр Курченко, есть какие Какие-то там инсинуации, какие-то вопросы и так далее. Я знаю, что многократно проводились на этом предприятии различные проверки, в том числе правоохранительных органах, однако результаты этих проверок ни к чему не привели. То есть предприятие работало абсолютно легитимно, абсолютно правильно и никаких нарушений там не найдено. Все вот эти инсинуации вокруг ходят. вокруг только одного человека. Это Юрий Мостовой, который руководит сегодня коммунальным службом. КП «Николаев Коммунтранс». То есть да. это его чисто заказная работа, которая направлена на уничтожение этого руководителя, довольно-таки растущего с маленького перевозчика, который перевозил, перевозил всего лишь там две санитарных зоны. Это Балабановка в Корабельном районе и в Заводском районе Малая Коренихе. И на сегодняшний день, как вчера озвучила госпожа Пападин, заместитель мостового, что якобы идет разница между тем, что платит население, и тем, что поступает на свалку. Ну, все тут занимаются специалистами, понимают, что, как уже подчеркнул Александр Михайлович, есть понятие коэффициент уплотнения в мусоровозах. То есть, как, как бы машина не КАМАЗ перевозит это, мусоровоз перевозит это, или трактор перевозит. Когда вы вывозите мусор с частного сектора, там, извините, идет в основном смет, там бытовых отходов не более 30%. Соответственно, морфология там совершенно другая. И не может соответствовать та, то количество и объем мусора, который человек заплатил. Жители частного сектора норма накопления составляет 3,6 кубов в год а для нас, жителей многоквартирных домов, составляет 1,2 кубических метра. 1,9, по-моему. 1,2 в год. То есть вопрос, опять же, частный сектор привозит больше? Нет. В частном секторе нужно вывозить мусора больше? Нет. То есть схема абсолютно непонятная. Хорошо, ну звучит. смотрите, вот если есть коэффициент уплотнения, если есть различные, так сказать, схемы, ну там, не знаю, обработки мусора, то, наверное, действительно логично предположить, что единственным способом определить реальное состояние дел является взвешивание. Как я понимаю, это этих весов, они сколько там, два месяца поработали за полтора года? Они около года работали, реально они производилась видеосъемка, каждой машины фиксировались, которые заходили на полигон, развалились номера, то есть взвешивание происходило на въезде и на выезде, то есть нет а брута постоянно фиксировалось. Ввелся журнал регистрации, соответственно, вписывалось это в дополнительный протокол. Эти журналы есть в коммунтрансе, их можно в любом случае поднять. Почему сейчас не работают весы? Ну, я понимаю, что их нужно своевременно обслуживать. Как обычно, коммунтрансу не хватило денег на обслуживание, наверное, так это. Ну, вот Если вот машину не будет своевременно обслуживать, она рано или поздно просто... Ну, полетит. вот удивительный, вот с моей точки зрения, так сказать, человека не, так сказать, углубленного в эти проблемы происходит происходит, ну, по-моему, парадокс. Да? То есть, э, существует э, система четкого контроля за мусором, за количеством, за, в общем-то, правильностью расчетов, то есть, видеокамеры, блоки, ну, то есть, в смысле, этот самый, э, весы, там, подключенный компьютер и так далее. Это все изымается, причем, как я понимаю, ну, опять-таки, если правильно я понял ваши э, посажи, посылы, да, то есть, э, как бы ЧПО при оказалось вот, объектом этого расследования, по которому, если, опять-таки, верить вам обоим ну как бы вопрос достаточно надуманная ситуация не знаю насколько она надумана на самом деле милиция разбирается но для того чтобы разобраться с этим единственным предприятием при том что звучали до да, претензии в адрес гринка вчера мы виделись уже да и всех остальных то есть гринка прямо вот назвал там предательским предательское поведение мэр николаева изъяты камеры изъяты системные блоки отключены весы и теперь Полностью отсутствует любой контроль за обработкой мусора, а следовательно, за перемещением наших бюджетных денег. Правильно я понимаю? Ну, в какой-то степени это предприятие было в, таком, в особом положении. Оно заключало... какое это предприятие? Ну, обри. Так, обри. Это коммунальное предприятие. Оно заключало договора с населением напрямую, деньги получало напрямую, и Коммунтранс не мог повлиять на получение денег. Другие предприятия, которые получают средства через Коммунтранс они, население заплатило, условно говоря, там 200 тысяч, э, возчику заплатили 100 тысяч. Говорят, ты столько не перевез. То есть уже решало коммун предприятие Коммунтранс, кто сколько перевез. А и при этом объемы устанавливались, в общем-то, на глазок. Ну, то, это о чем мы говорили. Да, Александр да, Николаевич, я вот вы возчик, то есть вы непосредственно имеете дело с коммун трансом я понимаю что как бы портить отношения да еще и в прямом эфире с теми от кого зависит ну, ваше финансовое благосостояние вам не хочется но тогда уж давайте ну, так либо жарит она молчит либо рассказываете обо всех ну, не совсем не совсем так дело в том что мы в свое время будет ну, я выступал инициатором о том чтобы отказаться от абонентской службы Значит, почему? Потому что существует единый тариф. Мы, наша задача, вообще основная, давайте вот определим нашу позицию, какая наша задача. Наша задача э, на сегодняшний день, это, э, ну, вот когда и конкурс устраивался по жилью, это понижение квартирной платы. Возчик дает свой тариф вот, на утверждение. Да? Стоит он, утрированно говоря, куб мусора, допустим, там, стоит 10 гривен. Если от мощника до жильца вступает посредник, как абонентская служба, то тогда уже куп мусора жильцу стоит не 10 гривен, а, скажем, там 12. Службу содержать нужно, зарплату платить нужно и так далее. Поэтому у нас, когда абонентская служба в заводском районе работала, они пошли другим путем. Они просто у нас вычли из нашего тарифа определенную там сумму денег, я уже не помню сколько там, на содержание именно абонентской службы. Вот я прошу когда... прощения, вот если верить Александру, <как> то есть наш разговор до, до начала передачи, абонентская служба в год обходилась 100 тысяч гривен, да, то есть в месяц, в месяц, в месяц 100 тысяч гривен. 4 района, 400 тысяч, да, ну, с налогами и того больше. То есть это совсем не маленькие деньги, это, считайте, полмиллиона из бюджета или из наших карманов из которых формируется местный бюджет то есть целесообразность такой может быть это знаете, необходимое зло или это просто дополнительный способ как будет присосаться к денежным давайте маленькую Те ремарочку дам просто. теперь подожди, я добавлю Значит, теперь смотрите чтобы понять что, получается. Ну, это понятно, что у нас такое теперь смотрите что получается э -э у нас живьё не не то есть нам, когда утверждают тарифы, мы включаем рентабельность, нам разрешено включать рентабельность э, только на коммерческие структуры и на э, бюджет. Э, когда э, прыгает цена сегодня, ну нет сегодня экономическое состояние такое у нас плавающее, да? э, Мы за счет э, вот этой вот рентабельности, которую получаем э, у коммерсантов и получаем у бюджета, мы практически датируем жилье. И вот когда мы пришли до, в свое время, так сказать, до упора, что мы не можем уже, это еще при, еще городским головой был Чайка, когда мы подошли до упора, что нам нужно пересматривать цены. И вот тогда мы вышли с предложением о том, чтобы отдали нам тариф, наш вернули тариф, то есть убрали абонентскую службу как посредника, и тот тариф, который у нас действительно наш утвержденный вот. тариф, отдали нам, и мы еще проработали где-то года, наверное, два или три, не поднимая тариф. То есть э, при условии отсутствия абонентской службы. Да, да. Мы работаем, мы заключали, начали заключать договора напрямую, то есть с ЖЭКами заключали договора, э, с коммерческими структурами заключали договора, потому что там непонятно получается, ты возишь э, какой объем мусора, сколько заключил посредник договоров. Э, за тебя непонятно совершенно. Ну вот смотрите, э, Александр Тимофеевич рассказывает, да, в принципе, ЧП Обри попыталась быть белой вороной, да, работать без посредников и напрямую заключать с людьми договора. То есть там все четко ясно, да, то есть вот мы столько взяли, столько привезли, ну если как бы правильно посчитают. Оказалось, что это, э, вот такая форма работы настолько мешает, что сейчас нужно от нее избавиться? Или там действительно есть какие-то скрытые пружины вот всего происходящего, и мы просто вот, э, говорим о каком-то поверхностном слое, а на самом деле что-то более важное и не, нам неочевидное? Ну, я говорю, как, как в не, не трудно сказать. Обе работал в корабельном районе, это, будем говорить, далеко от нас. И у каждого предприятия своя структура и значит, свои, свои так сказать, проблемы, и каким-то образом решать нам, вот как нам, я могу сказать, о своем предприятии, нам работает гораздо легче. В этом плане гораздо Абонятская легче служба. без абонентской, без абонентской службы. службы. Мы сами заключаем, мы сами решаем. То есть спрос с нас. Ага. Если где-то лежит, так сказать, мусор, есть нюансы по бизнесу, потому что бизнес сам назначает себе условия вывоза, например, раз в неделю, там раз в 10 ага. дней. И если мусор накапливается, мы предлагаем им. Надо изменить график. То есть у вас больше. Вот, а, чтобы вы понимали, абонентская служба это вот это предприятие Николаев-Коммунтранс в данном случае. правильно? Это единственное предприятие, которое осталось только в центральном районе. Только В центральном в районе. районе, да. И единственное, я скажу вот ремарку: чем отличается АЭС в центральном районе от отсутствия абонентской службы в других районах, я имею в виду, в Заводском, Ленинском или в Корабельном районе. Принципиальный этот ответ. В корабельном районе есть коммунальное предприятие. Обри, оно коммунальное. Подчеркну. В центральном районе нет ни одного коммунального предприятия. Если сегодня какой-либо извозчик центрального района, допустим, это Стеф или Валан, говорит: Я не хочу больше возить, я прекращаю свой бизнес. В таком случае у него остается клиентская база абсолютно вся, по населению, по бизнесу, по бюджету. И каким образом восстановить эту клиентскую базу? При создании абонентской службы ушло около года работы для абонирования. Вы себе не представляете, это титаническая работа. Ее нужно восстановить. То есть это не прокладка, как многие называют, там, между ввозчиком и населением. Это подразделение, которое занимается не только сбором денег. Оно занимается непосредственно и претензионной хорошо, а Хорошо, тогда смотрите, Александр, у нас что получается? С одной стороны, нам мы говорим, нам не нужен посредник. И вот сейчас мы с Сергеем поговорим о том, куда на самом деле увозится мусор, который, вот, как вы говорите, это частным образом, да, собирается. А с другой стороны, вы сами перед тем говоря о том, какими суммами, в общем-то, исчисляется стоимость для каждого из нас, в конечном итоге, гражданина содержания абонентской службы. Вы говорите, нет, без них нельзя. Так в чем тогда проблема? Для этого принимается простое решение, создается просто реальный бюджет для абонентской службы, реальный штат и в рамках этого бюджета работает. И это должно быть тарифицировано. То есть есть тариф к нему добавляется тариф на абонирование и все. Точка. Никаких проблем. То есть абонентская служба работает в рамках бюджета. Нет у абонентской службы бюджета как такового, поверьте. Ее просто не существует. Вот надо на заработную плату столько, сгидно Голозеровые годы по штатам расписанию. Я Расскажи, прошу прощения, вот мы, мы вот ударились в обсуждение ну, технических деталей. То есть они очевидны для вас, как для специалистов, вы, понятно, вы с ними сталкиваетесь. Вот я горожанин, я живу в частном секторе, я плачу за вывоз мусора. И у нас он более или менее как бы нормально выводится. Я понимаю, что большинство, хотя мы сейчас поговорим еще о том, как депутаты у нас платят за вывоз мусора, да, но в принципе вроде как возле меня чисто, но я живу там в центре, то есть у нас нормально возится. А заходишь там на какую-нибудь соседнюю улицу, а там просто баки ломятся. Кто-то другой перевозчик, кто-то другой возчик, да. Опять вот Сергей сейчас, я очень надеюсь, что у нас еще будет время, Сергей расскажет, да, Куда, как в Матвеевку вывозится просто вот этот левый мусор, и что там происходит. Так вот, проблема в абонентской службе или все-таки в том, что э, на каком-то этапе потерян контроль или просто напросто он осмысленно упущен контроль как опять Сергей рассказывал Милиция, которая должна была заниматься контролем того, что происходит в Матвеевке, этим не занималась, пока в конце концов не взялись общественники. Так вот, проблема в том, что мы никак не решим, как будет работать абонентская служба или где-то в другом. Вы же такие интересные вещи мне рассказывали до передачи. Ясно. Абонентская служба, правильно э, сказано было, что она проделала титаническую работу. Но когда ты, допустим, строишь частный дом, то ты живешь в частном секторе, ты нанимаешь бригаду строителей, они выстроили дом. А потом в дальнейшем тебе нужно гораздо меньше усилий для того, тебе не нужно постоянно держать бригаду каменщиков в доме и у, у себя на содержании. Тебе нужно гораздо меньше усилий для того, чтобы поддерживать дом в порядке. Поэтому с этим вполне справляется э, предприятие, вот, например, Корун. У них уже создана база клиентская база, и они ее просто поддерживают. Там у -у -у. не нужно такие титанические усилия. Вот об этом говорю. А меньше посредников, меньше населению платить. И сейчас Это, э, Николай Комунтранс выступает в роли такого посредника и Нужно не поднимать тариф, а убирать посредника. И тогда на этом тарифе, если перевозчики будут получать все деньги, которые платит население, они вполне даже справятся с этой выросшей ценой бензина. Там, Хорошо, всегда. еще один вопрос. Вот все-таки Сергей я хочу услышать. В принципе, понятно, ну, с одной стороны, да, посредник деньги собирают, с другой, он содержит вот этот полигон. Ну, то есть, свалку бы там полигон, другие, он другие деньги собирает отдельно, уже с предприятий. С Они Все. А, а это, вот да, Александр да, да, сказал это. о том, что в принципе, ну, вот возможно, так сказать, если у нас некоммунальное предприятие, опять-таки, почему у нас могут заниматься коммунальные и некоммунальные предприятия? То есть, это вот вопрос городской власти. Э, но вот некоммунальное предприятие берется вывозить мусор. И как мы вчера выяснили, оно вывозит его куда? В ближайшую лесопосадку. Сергей, вот что вы можете об этом рассказать? То есть можно ли всем миром с этим бороться? Можно ли как-то что-то делать? Потому что вчера были разговоры, что у вас такие методы, которые вот нельзя популяризовать. А какими другими методами можно? Пожалуйста, Сергей. Добрый день. Ну я, честно говоря, не скажу, что туда вывозят коммунальщики мусор. То есть я такого ну, факта не было. Нет, мы говорим не о коммунальщиках, мы говорим вот об этих участках. частные В городе, насколько я знаю, около 100 зелов, которые всем этим занимаются. Кому надо песок, кому надо мусор вывести, этим всем занимаются. Матвейский мусор появился только благодаря матвейским там, балловским зелам. Их там в этом регионе, в районе леса нашего, около 35 машин. То есть я думаю, что из-за того, что не было контроля, просто выкидывали куда угодно, балки там засыпали. Брали там чернозем для, там, скажем, теплиц, развозили, продавали. Засыпали балки мусором. Вот. Мы сейчас думаем, как со всем этим бороться. Плюс город помогает техникой на четвертое число. Как-то одним глазом присмотрим и за лесом, и за мусором. Мы планируем все-таки добиться... Через сознание людей. То есть те непопулярные методы, они, конечно, хорошо работают, но это не то есть, некрасиво, неправильно. Мы сейчас организовали такую акцию на нашей странице Правильный ЗИЛ. Uh -huh. То есть это люди, которые будут с нами работать, за которых мы э, несем ответственность и гарантируем, что он, если загружает строительный мусор или какой-то бытовой, uh -huh. то он порядочный человек, то он скажем, он везет его именно на свалку, на официальную, то есть, и будем рекламировать, стараться телефоны этих людей, чтобы люди брали не где-то на левые там, телефоны из газет, а брали на, там, скажем, на нашей странице. Там они уже, кстати, есть. Так, эта акция работает по порядка, наверное, 5 дней. Вот. Заходят, звонят, то есть а мы даем гарантию, что эти люди порядочные, то есть вывозят туда, ну, куда надо. И более свалка готова бесплатно. А У нас Это осталось будет. время для буквально двух-трех коротких предложений, потому что мы долго выясняли вопрос о, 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 коммуна... о посредниках. Давайте, пожалуйста, к чему мы можем прийти, вот, Значит, в результате. По борьбе непосредственно с несанкционированными свалками, только с на строительным мусором, есть конструктивное предложение. У нас есть достаточно большое количество бигбордов сегодня в городе, которые могли бы разместить социальную рекламу, а именно разместить. Те официальные возчики, как Корун, Стеф, Ивалан э, и все остальные, которые у нас находятся в городе, которые э, так исполнителем услуг являются. На них, пожалуйста, наклейте номера телефона, вывоз строительного мусора, чтобы это было не в газетах, а любой человек, житель города, увидел, что через эту компанию мы действительно получим мусор не на свалку, ближайшую, там в Балабановку или за эпицентр там, или в Матвеевку, а получим реальный вывоз на полигон, как сказал Пападин, что можно вывести эти строительные отходы безоплатно, то бишь даром. С минимальным может быть даже демпинговым тарифом. Не 200 гривен, а 100 гривен. И бюджет пускай доплатит за те свалки, которые потом требуются механической уборкой и так далее. То есть это ну, первое. Я понимаю, что наличие таких людей неравнодушно, как Сергей, в общем-то, может служить залогом того, что те, кто решит, так сказать, нарушить конвенцию. В общем, сильно об этом пожалеют. И пожалуйста, еще пожалуйста. можно. Мы заканчиваем, пожалуйста, да, Значит, что хочу, вот, я вчера этот вопрос поднимал и хочу его немножко заострить. Значит, надо вернуться к системе конкурса. Конкурс должен быть. В обязательном порядке надо посмотреть, какие предприятия, что из себя представляют, и объявить конкурс по городу, и сделать в городе конкурс, и закрепить конкретных почек. У него должен быть Иванов, Петров, Сидоров. У него должна быть техника в наличии своя, производственная база. Он должен работать на каком-то определенном участке. Будет спрос, где есть границы, не, не, не заниматься пиратствованием. Выехали в корабельном районе, в Ленинском районе и так далее. Потому что, получается так, в Ленинском районе заключил, допустим, на, на себя корунт, да, на каком-то там копировании. Эм, и его мусор там не увозит, Значит, в Ленинском районе уже грязно. корону находится непонятно где, в Заводском районе. Почему он приходит в Ленинский район? Или наоборот. Они должны быть ограничены конкретно, как было сделано в свое время с Альфатором в Одессе. Ему дали определенное количество контейнеров, но платили, правда, деньги из бюджета. Александр Михайлович, спасибо. Александр Федорович, ну, речь о конкурсах, это, я так понимаю, в общем-то к вам, то есть городской власти. Вот есть какие-то уже э, заранее, ну, заготовки, по крайней мере, того, что со всем этим можно делать? Нет, у меня заготовок нет по этому поводу. Один единственный раз э, даже не принимал участие, присутствовал на проведении конкурса, когда делили жеки и очень такое гнетущее осталось впечатление э, после этого конкурса. И э, Тут надо менять правила проведения конкурса, а потом уже проводить конкурсы. Наверное, да. А, Доброе, а, мне показывает режиссер, что нам час уже заканчивать, как всегда, нам не хватило 5 минут, что не меньше. Втім, я хотів би сказати, що ми я маю на увазі Миколаївська обласна державна радіокампанія беремо під особий контроль цю проблему. Найближчим часом ми плануємо підготувати серйозне журналістське розслідування. воно вийде у програмі Ракурс. Та і така наша розмова, напевно, також є не останньою. Я дуже дякую вам усім за участь. У цій програмі дуже дякую вам усім за те, що ви небайдужі люди і справді хочете щось змінювати. Дуже сподіваюся на те, що ці зміни, миколаївці, ми усі побачимо найближчим часом. Дякую вам за те, що були з нами. На все добре.